Смотрите, в чем интересная штуковина. Вот здесь проходят провода. И тут они полностью через всю дверь вот здесь проходят и выходят вот здесь. Вот они. Смотрите. Вот это происходит во время движения автомобиля. На кочках, при вибрациях. Вы поняли, да? В чем дело? Вот они, эти провода. Они вот здесь они барабанят, чечетку отбивает неплохую. Вот, что я собираюсь сделать? Я приобрел я вот такой утеплитель труб мягкий. Весь он, конечно, не залезет. Изначально предполагалось, что я хотел насунуть на провода, разобрать фишку, провода рассоединить и просунуть полностью туда. Но он очень толстый, и идти он туда не хочет. И тут вы встретитесь с первой проблемой. Тут, смотрите, тут ничего сложного нет. Тут каждый провод пронумерован. Номера на провод, записывать цвет провода и какому номеру он соответствует. Все. Но основная проблема — это вынуть их отсюда. Смотрите, в чем интересная штуковина. Тут с двух сторон фиксаторы, с одной стороны и с другой. И нужно одновременно нажать. Вот отсюда, со стороны, где втыкается фишка, нажать одновременно с двух сторон. Значит, пробовал я и 2 шила брал, и 2 иглы брал. Но помогла мне вот такая лайфхак такой. Я взял булавку, откусил у нее кончик немножко и откусил у нее саму защелку. И вот так булавкой засовываю булавку с двух сторон. Пошатали провод, подергали туда-сюда. Извиняюсь, сейчас фокусируется. Ага. Подергали провод туда-сюда и булавку одновременно. И они выскакивают. Все. Так, продолжаем. Теперь я на провода сейчас скручу. Привяжу на них кусочек длинного провода. Провод протяну сначала в нашу трубку. Сюда выну ее с другой стороны. И потом буду аккуратно пробовать, придерживая провода, насовывать ее до упора. Итак, все, у меня получилось как-то это сделать. Смотрите, я взял тот самый утеплитель труб, просунул в него провода. Фишку я уже собрал на место, все соединил на место, поставил. Просунул его максимально. Далеко он, к сожалению, у меня не пролез. Ну, где-то сантиметр 20, где-то вот в этом месте он находится. Здесь он у меня залез. Уперся уже, больше нет возможности его просунуть. Может быть, у кого-то получится проложить его до конца. Напишите обязательно в комментариях, у кого получилось и с помощью чего. Использовал ли он что-то еще. Может быть, какой-нибудь кабель-канал, может быть, еще что-то. Очень даже интересно, кто на что гораздо и что использовать будет. Но уже, я хочу сказать, что эффект уже, сами видите, совсем другое дело. Стук этот уже ушел.